о чем. 26 февраля 2016 года глава российского крымского правительства Сергей Аксенов на заседании Крымского парламента зачитывал отчет о результатах деятельности своего кабинета за 2018 год. Но в том числе господин Аксенов сказал, что вот за последние 5 лет объем промышленного производства на полуострове вырос в 2 раза, собственные доходы крымского бюджета увеличились в 2,5 раза. Также он много еще сделал там заявлений, достаточно большой доклад, мы будем сегодня его анализировать, но в том числе господин Аксенов сказал следующее. Он отдельную главу своего выступления посвятил поддержке бизнеса. Теперь цитата из речи господина Аксенова. За 5 лет на поддержку малого и среднего предпринимательства выделено 1 миллиард 800 миллионов рублей. Действуют фонды поддержки и микрофинансирования предпринимательства, а также Крымский гарантийный фонд. За 5 лет финансовую поддержку за счет фондов получили 1200 предпринимателей на общую сумму 3,5 миллиарда рублей. Как результат создано 2400 рабочих мест. Ну и так далее. То есть говорит о том, что достаточно большая поддержка оказывается предпринимателям. А вот как работает со самим предпринимателем на территории Крыма, мы сейчас обсудим это с Олегом Зубковым, крымским бизнесменом, создателем Ялтинского зоопарка «Сказка» и парка Львов-Тайган. Олег, приветствую вас. Здравствуйте. Олег, ну вы чувствуете вот такую поддержку предпринимателей со стороны правительства Аксенова? Знаете, возможно, какие-то показатели у Сергея Аксенова действительно выросли, и есть ему о чем говорить. Однако, с моей точки зрения, жизнь в Крыму и работать, и жить в Крыму, в российском Крыму, стало гораздо грустнее и сложнее. Гораздо. Мои ожидания не сбылись, что при российском Крыму будет развитие предпринимательства. После украинского периода нет, ничего подобного не произошло. Я сегодня понимаю, что никакого такого же развития предпринимательства, как при Украине, в российском Крыму не будет никогда. Поэтому, у Сергея Аксенова, безусловно, свои аргументы, но я хотел строить 5 парков в Крыму, и они были согласованы последним украинским правительством. Я не знаю, кому он раздает гранты, но мне не дали возможность за свои средства, которые были скоплены за 20 лет, для того, чтобы строить и реализовывать новые проекты в Крыму, мне не дали. Почему? Потому что я инакомыслящий, наверное, потому что в Крыму сегодня преследуют всех, кто мыслит иначе, критикует власть и так далее, и так далее. Я живу в Крыму уже больше 25 лет и могу судить о том, что было и как сегодня. Все стройки глобальные, которые Аксенов сегодня, в свой актив зачисляет, это и аэропорт, и трасса Таврида и Крымский мост, я считаю, что они построены от необходимости, от безысходности, потому что перекрыты трассы главные сверху, потому что без моста невозможно было уже этими паромами водить и так далее. А других больших преобразований, убейте меня, я не вижу там каких-то новых сетевых отелей, я не вижу инвесторов, которые приходят в Крым, я не вижу массового развития предпринимательства, напротив. 5 лет назад я и не думал, что мне придется выводить свои активы из Крыма и начинать свое развитие в какой-то другой стране. Сегодня это реальность. Сегодня я уже оформляю португальское гражданство, сегодня вывожу активы, выкупаю там объекты, потому что 5 лет я ждал, что мне дадут возможность вкладывать деньги и развиваться без помощи государства. Просто заниматься тем, что нужно однозначно курортному Крыму. Однако такой возможности не дали не только мне, а многим-многим другим предпринимателям, которых я хорошо знаю. И многие сегодня смотрят на то, как уезжать из Крыма, потому что с властями работать просто невозможно. Я не знаю, кто работает с Сергеем Аксеновым, кому он помогает, где эти там 1200 человек. Может быть, это какие-то мелкие фермеры, скорее всего, может быть, там, я не знаю, какие там программы они делают. Но я считаю себя не мелким достаточно предпринимателем, бизнесменом с большой историей, и доказал, что я могу делать удивительные проекты, кстати, которые за эти 5 лет пытались несколько раз закрыть, отжать, национализировать, и эта борьба, похоже, еще не скоро закончится, может быть, после отставки правительства Аксенова. Спасибо вам. Это был Олег Зубков, крымский бизнесмен, создатель Ялтинского зоопарка «Сказка» и парка Львов-Тайган. И действительно, если мы возьмем даже просто эти цифры, о которых говорит господин Аксенов, за 5 лет финансовую поддержку за счет фондов получили 1200 предпринимателей на общую сумму 3,5 миллиарда рублей, а в результате создано 2400 рабочих мест. То есть вы понимаете, что 3,5 миллиарда рублей, если разделить на это даже меньше 3000 рабочих мест, то получается каждое рабочее место
Оно обходилось российскому бюджету в сотни тысяч рублей. И всего 2400 рабочих мест. Но это не только об этом мы сегодня будем говорить. Господин Аксенов также в своем выступлении сказал вот что. За 5 лет после аннексии Крыма, что за выступление? Это очень важно. Он 26 февраля 2016 года выступал в здании, в зале заседаний Крымского подконтрольного России парламента и отчитывался о результатах деятельности своего кабинета, то есть своего правительства за 2018 год. Но поскольку это была дата 26 февраля, это практически 5-я годовщина начала российской аннексии Крыма, то также он и как бы подводил итоги своей всей деятельности за 5 лет. Так вот, по данным господина Аксенова, за 5 лет после аннексии Крыма России объем, это по словам Аксенова, объем промышленного производства на полуострове вырос в 2 раза, а собственные доходы крымского бюджета в 2,5 раза. Ну а далее прямая речь господина Аксенова. Люди должны почувствовать реальные изменения к лучшему и не когда-нибудь, а уже в ближайшее время. Это ключевой тезис послания нашего президента Владимира Владимировича Путина Федеральному собранию. Сегодня мы смело можем сказать крымчанам и всему миру, что за 5 лет в российском Крыму созданы прочные основы для решения задач, поставленных президентом для поступательного движения вперед. Наша республика прошла огромный путь от упадка и деградации к возрождению и развитию. Не все у нас получается так, как хотелось бы. Есть и ошибки, есть и неудачи, есть много нерешенных пока проблем. Одна из главных задач связана с преодолением бедности. К сожалению, здесь нам пока не удалось переломить в корне ситуацию. Последние 2 года стали проявляться материальные результаты проделанной работы. Позитивный эффект от реализации ряда проектов отсрочен во времени. И наши сограждане, к сожалению, не могут его ощутить здесь и сейчас. Тем не менее, масштабы положительных изменений, которые произошли в Крыму за 5 лет, таковы, что эти годы можно без преувеличения назвать 5-леткой побед. Наши успехи вынуждены признать даже враги. Да, ну хорошо, послушали этого Аксенова. Значит, есть еще один очень интересный момент. На самом деле, я вот, кстати, сейчас посчитал, взял просто ручку и листик и почитал, что вот эта финансовая поддержка господина Аксенова по созданию рабочих мест, ну то, о чем он говорит, она обошлась, получается так, за каждое рабочее место заплатили из бюджета российских, то есть, собственно говоря, из денег российского налогоплательщика по 1 миллиону рублей за одно рабочее место. Но я не знаю, это по-моему, конечно, мне тяжело представить, что же это за рабочее такое место, и, наверное, какое-то очень высоко, не знаю, интеллектуального труда какое-то рабочее, высоко технологичное какое-то рабочее место. Там, не знаю, какие-то должны очень, как минимум, собирать, если не космические корабли, то современные какие-то автомобили. Но, тем не менее, вот что интересного в этом послании Аксенова услышали наши эксперты. Мы сегодня обмениваемся мнениями. Далее говорим с Евгенией Горюновой, крымским историком и политологом. Евгения, здравствуйте. Так, у нас какие-то проблемы со связью, но ничего страшного. Сейчас мы еще раз наберем. Есть еще у меня, значит, данные, что интересного говорил господин Аксенов. Господин Аксенов также говорил, что объемы промышленного производства в Крыму выросли за вот последние 5 лет в 2 раза. Цитирую, отмечу, что в украинский период за те же 5 лет с 2009 по 2013 год промышленное производство сократилось на 5%. Собственные доходы республиканского бюджета увеличились в сравнении с украинскими временами почти в 2,5 раза. По итогам прошлого года они составили почти 55 миллиардов рублей, сказал Аксенов, выступая с ежегодным отчетом вот в этом парламенте подконтрольному в России парламенте Крыма. На самом деле, можно ли, насколько эти цифры соответствуют действительности? Этот вопрос я адресую Евгении Горюновой, крымскому политологу. Евгения, здравствуйте. Добрый вечер. Но вот господин Аксенов говорит о том, что до 2014 года, там за 5 лет до 2014 года промышленность в Крыму сократилась на 5%, а вот за 5 лет его правления, господина Аксенова, в аннексированном Крыму, промышленное производство выросло в 2 раза. А как на самом деле, по вашим данным?
Ну, вы знаете, вообще я бы не очень доверяла ни господину Аксенову, ни Крымстату, потому что в последнее время они не просто манипулируют цифрами, они откровенно врут. И крымская статистика, то есть они даже изменяют свои показания, то есть они не соответствуют показаниям прошлых лет. То есть если их сравнивать, там, где они показывают рост, там падение, ну и, соответственно, эти цифры, в общем-то, они уже не вызывают доверия. Видимо, ситуация настолько плохая, что нужно уже переписывать свои собственные отчеты для того, чтобы хоть как-то поправить в статистическом в смысле эту ситуацию. Поэтому я бы господину Аксенову не очень доверяла и его вот такой констатации факта о том, что все растет, развивается и так далее. Хотя действительно растет добывающая промышленность. Это да, тут этого не отнять, то есть песка, гравия, там еще чего-то добывают гораздо больше, потому что нужно строить было мост, теперь нужно строить Тавриду, ну то есть как бы сохранилище вот это печально известное, под Керчью разбирают, токсичное, то есть что грозит экологической катастрофой Восточному Крыму и так далее. Это все делается. То есть здесь рост есть. Что касается остальных отраслей промышленности, то там реального роста нет. И более того, наилучший показатель того, что крымская промышленность как раз не развивается, а наоборот, она находится в глубоком кризисе, это данные по прибыли предприятия. Вот прибыль предприятия как раз в прошлом 2018 году, она сократилась на 70%. А это как раз и показывает, что экономическое состояние Крыма, оно не такое радужное, как его рисуют. Раз прибыль предприятий падает, значит, они не работают в нормальном режиме, то есть, значит, они не получают необходимых дивидендов от своей деятельности. Угу. Евгений, я прошу вас оставаться на телефонной связи. У нас есть радиослушатель. Мне говорят, что это наш постоянный радиослушатель Юрий Жанкоя. Юрий, здравствуйте. Здравствуйте, да, Александр. Юрий, ну вот хотелось бы услышать ваш комментарий. Те цифры, которые приводит господин Аксенов, это то, что было потрачено свыше 3 миллиардов рублей на создание там 2400 рабочих мест. То есть вы, например, вы получили на каждое свое рабочее место свыше 1 миллиона рублей, которое было создано у вас в предприятии? Да, на каждый миллион, то есть мы должны были создать одно рабочее место. Но вот время как бы уже прошло, предприятие чуть развилось. В этом году мы планируем 4 нанимать, на постоянной основе людей на работу, 4 человека. Это на постоянной, плюс временные договора на сезонные работы. А скажите, что это за такое рабочее место, для создания которого нужно получать целый 1 миллион рублей? Это 1 миллион не на рабочее место, это 1 миллион на бизнес. И с развитием бизнеса мы увеличиваем рабочие места. То есть у предпринимателей потребность возникает в руках рабочих. Не, я понимаю, Юрий, просто смотрите, господин Аксенов говорит, что вот за 5 лет эту финансовую поддержку из фондов получили всего лишь 1200 предпринимателей, но было создано всего 2400 рабочих мест. То есть получается, что в среднем каждый предприниматель всего лишь создал 2 рабочих места. Причем за каждое рабочее место из российского бюджета было заплачено больше, чем по 1 миллиону рублей. То есть, вы считаете это таким эффективным расходованием денег? Не во всех случаях. Кто ведет успешно бизнес, это эффективно сработает. А кто деньги получил, там, допустим, человек думал, что он сделает, и не получилось, да, у него не получится. Это факт. Угу. Понятно. Спасибо, Юрий, вам за ваш звонок. А мы продолжаем нашу программу. Далее говорим с Евгенией Горюновой, крымским политологом. Евгения, вы слышите нас? Да, конечно. Да. Евгения, есть еще один момент, который я хотел бы с вами обсудить. Вот вы говорили по поводу, опять-таки, говорим немножко еще про инвестиции. Я сейчас зацитирую выступление господина Аксенова, вот этого 26 февраля, его отчет. Он говорит так: федеральная целевая программа социально-экономического развития Крыма и Севастополя до 2022 года является главным фактором экономического роста. И тут, мне кажется, главные цифры. Порядка 60% средств, поступающих на реализацию мероприятий в рамках программы, направляются на строительство Крымского моста и трассы Таврида. То есть получается, что вот эти все деньги, большинство денег, говорят постоянно о том, что там 800 миллиардов теперь уже Россия выделила на Крым. Но львиная доля этих денег ушла просто-напросто на одну трассу и на один мост. Это действительно нужно крымчанам, на ваш взгляд?
Но это нужно России. России нужно реализовать, во-первых, масштабные проекты, то есть показать, что не просто стройка, а масштабная стройка века, ну как БАМ или что-то в этом духе. Да? То есть вторая проблема это то, что решение транспортных проблем, то есть соответственно вот эта инфраструктура, которая позволит беспрепятственно, допустим, перебрасывать военную технику в Крым, да, решить какие-то другие вопросы. То есть Крыму, насколько Крыму стало легче жить от строительства Керченского моста, это вопрос очень дискуссионный, потому что большинство крымчан облегчения не почувствовали. Станет ли лучше жить после трассы Таврида? Пока нет однозначно, потому что пробки, постоянные ремонты и так далее. Когда она будет построена и запущена, что от этого получат крымчане, ну, возможно, пробок станет меньше. Но я не думаю, что это будут какие-то грандиозные приобретения для крымчан. А Россия реализует свои проекты и все. То есть ее интересует глобальный масштаб, а не проблемы крымчан. Я почему задаю этот вопрос? Просто сегодня увидел, опять-таки, недовольные записи в социальных сетях жителей Феодосии, а в частности Коктебеля поселка, потому что там собираются строить дорогу на гору Клементьево. И местные жители спрашивают, ну зачем строить эту дорогу, которая пользуется достаточно небольшое количество людей, когда очень много сел не имеет просто-напросто твердого асфальтного покрытия. Это вот можно сказать, им ответить точно так же, что вот у России просто есть какие-то свои интересы, а это не интересы местных жителей? Безусловно, возможно, что на горе Клементьево будет построена какая-то гостиница или что-то еще, и люди уже это знают, то есть, да, и поэтому туда строится дорога. То есть Россия реализует только то, что ее интересует. То есть проблема, допустим, я знаю, что сейчас в Восточном Крыму вообще некоторые села остались без транспортного сообщения. Не потому, что там нет автобусов, а потому, что они туда не хотят ездить. Там такие дороги, что туда уже не проедешь. Но это кого-то интересует в России? Нет абсолютно. Ну, нет транспортного сообщения, не ходит к вам автобус. Ну и хорошо, добирайтесь как-нибудь там до той же Керчи, Феодосии, как хотите добирайтесь. То есть вот такие, всегда социальные проблемы населения, посмотрите, если на Россию тоже, там, Смоленскую область, Москву, да любую, центр России, не нужно там даже в Сибирь ехать. Вы выезжаете за 5 километров от областного центра, и там уже все, там бездорожье, там ужасные условия, и это никого не интересует, потому что проблемы индейцев шерифа не волнуют. Вот это основной такой лозунг Российской Федерации. То есть проблемы населения для России, российское руководство Кремль интересует только тогда, когда наступают выборы, надо какой-то там марафет где-то навести. В остальном, между выборами можно не беспокоиться. А вот интересный вопрос. Дело в том, что вот на этом заседании Крымского парламента было заявлено, что это последняя сессия в этом составе, потому что вот уже прошло 5 лет, и осенью ожидается, что будут новые выборы. На ваш взгляд, стоит ли крымчанам ожидать радикальной смены власти? Или, по крайней мере, лиц в этой власти? Что касается господина Аксенова, то да, наверное, он уже добывает свои последние, не дни, наверное, месяцы. Я думаю, что, по крайней мере, до празднования этой очередной годовщины того, что они называют воссоединением историческим, да, он еще останется, а вот после празднования, возможно, там будут и серьезные перемены, даже до выборов. Может быть, дотянут до выборов. Но однозначно, что с Аксеновым контракт уже продлевать не будет. А что касается так называемых выборов, опять-таки, да, в местные органы власти, то я думаю, что там особой смены лиц не будет. И вполне возможно, что спикер останется тут же. Какие-то перемены будут, но не кардинальные, скорее всего. Спасибо вам. Это была Евгения Горюнова, крымский политолог. На связи на телефоне мы с ней говорили со студии радио Крым Реалия. Мы продолжаем нашу программу. Напомню, что в эфире программа «Крымский вечер». Слушайте нас на территории Северного Крыма на 105,9 FM. И сегодня мы обсуждаем вот такой ежегодный отчет господина Аксенова, который он проговорил 26 февраля, зачитал на заседании Крымского парламента. Есть очень много интересных моментов, много цифр. Мы не все можем их обсудить, но некоторые точно обсудим. Далее будем говорить с Владимиром Горначуком, главой организации «Чистый берег Крым». Владимир, приветствую вас. Добрый вечер. Владимир, я вам сразу задам вот тот вопрос, который задавала Евгения Горюнова. Дело в том, что осенью запланированы выборы, в том числе и в Крымский парламент, и в том числе и, скорее всего, будет заново избираться глава крымского правительства. На ваш взгляд, насколько велики у господина Аксенова шансы остаться в своем кресле? Я думаю, что шансов у него не очень много, и сейчас мы видим конвульсии господина Аксенова, который пытается разделить посты главы республики и председателя Совета министров Крыма, и одну из должностей, например, сделать выборной, то есть чтобы пройти через не назначение со стороны президента, да, выдвижение кандидатуры со стороны президента, а пройти процедуру выборов и, как обычно это бывает, в результате фальсификации продлить
освободить себе мандат для правления. Вот. И если, это, скорее всего, не произойдет, поэтому по Аксенову, насколько я знаю, решение там принято, просто вопрос, да, это моральных потерь, потому что все-таки там герой Крымской весны, и, соответственно, его там просто так выкинуть не могут. Вот, я думаю, что да, после единого дня голосования в сентябре господин Аксенов там покинет свой пост. Владимир, есть у меня еще один вопрос. Вот, опять-таки, 26 февраля господин Аксенов рассказывал о том, что вот за 5 лет на поддержку малого и среднего предпринимательства было выделено 1 миллиард 800 миллионов рублей. За 5 лет финансовую поддержку за счет фондов получили 1200 предпринимателей на общую сумму 3,5 миллиарда рублей. Как результат созданы 2400 рабочих мест. Я вот посчитал, получается, за каждое фактически место, созданное рабочее, из российского бюджета заплатили свыше 1 миллиона рублей. И у меня тут к вам вопрос. Это как бы общее, это есть такая, не знаю, история в России, когда вот за такие деньги, не маленькие, создают рабочие места? Мне кажется, что если это говорил Аксенов, то его звали Ганс Христиан, а не Сергей Валерьевич. И, конечно, там выделение финансирования ведется по совершенно непрозрачным схемам. Аксенов поставил, как правило, там своих соратников либо друзей, да, на посты, которые связаны с любым распределением денег. И, как правило, там эти деньги не попадают вообще там в систему малого и среднего бизнеса. Если поговорить с предпринимателями в Крыму, то практически все из них жалуются на полное отсутствие практически доступа к кредитным ресурсам, полностью практически монополизированную, вернее, олигополизированную банковскую систему, где фактически доминируют два банка. И, соответственно, невозможность вести бизнес в связи с тем, что практически не работают законы, и глава Крыма, к сожалению, выполняет роль такого главсмотрящего организованной преступной группировки, больше, наверное, чем губернатора российского региона. И здесь вот это как раз тоже не вдохновляет предпринимателей. Поэтому я думаю, что эти деньги были распределены среди структур, которые близки к чиновникам, к депутатам и тем, кто управляет Крымом, и не дошли до реального бизнеса. Поэтому это все, я говорю, там на уровне сказочника. Но, с другой стороны, к нам звонили вот люди сегодня даже в программу, фермер из Жанкоя, который говорил о том, что он действительно получал вот такую поддержку. Но, с другой стороны, да, меня действительно интересует вопрос, что все-таки 1 миллион рублей за одно рабочее место, насколько это можно назвать эффективным, и что за такие деньги можно построить вообще, если действительно всего лишь, за 3 миллиарда с лишним рублей создано 2400 рабочих мест. Это я цитирую просто-напросто фрагменты из выступления господина Аксенова. Владимир, у меня к вам еще один вопрос. На ваш взгляд, вот сама эта федеральная целевая программа, это тоже действительно большие деньги, это свыше 800 миллиардов рублей. На ваш взгляд, почему многие крымчане жалуются на то, что они не ощущают эту программу там, где действительно она необходима? Например, да, говорят, что вот строят трассу Тавриду, но с другой стороны нет строительства там мелких дорог. Или вот сегодня, опять-таки, нам стало известно, в Коктебеле строят дорогу на гору Клементьево, а рядом села находятся, в которых нет асфальта, и там дороги вообще неизвестно, когда появятся. Почему так происходит? Дело в том, что не надо путать Россию, да, и конкретных персонажей, которые будут совершать государственные. Там даже самая глава гора Клементьево, да, это инвестиционный проект конкретных персонажей, которые будут получать эту прибыль. Именно поэтому тянется дорога туда, а не к людям, к нищим старухам, которые живут там в селах Восточного Крыма, как говорил предыдущий собеседник. Вот. Что касается не того, что люди не видят изменений, я могу вам так сказать, невозможно изменить практически одномоментно ситуацию, да, когда у вас в таком состоянии регион. И построение каркаса дорожного в первую очередь начинается с главных трасс, и затем оно продолжается уже на уровне муниципалитетов и районов, в которые просто протягиваются ответвления от этих трасс, да, и создается вот этот каркас экономики для логистики и поставок. Потому что, опять-таки, вы еще забываете про железную дорогу, которая сейчас строится в Крыму, да, в железнодорожный мост, который соединит материковую Россию с Крымом. И Крымская железная дорога должна получить второе дыхание практически для того, чтобы связать Севастополь, например, с тем же самым Краснодаром. И это огромный логистический скачок будет для удобства передвижения как людей, так и грузов. Поэтому, да, люди пока не чувствуют, но поверьте мне, там уже через год там ситуация будет совершенно другой. И мы увидим,
как дороги начнут тянуться уже в другие регионы. И, конечно, чем меньше село, тем позже туда придет дорога. Это логично, так и всегда происходит. Понятно. Спасибо. Владимир Горначук, глава организации «Чистый берег Крым», был на телефонной связи со студией радио «Крым Реалии». Я хочу, чтобы мы еще послушали сейчас, у нас есть фрагмент выступления перед, опять-таки, вот после 26 февраля, когда господин Аксенов делал вот такой отчет своего правительства, деятельности, делал за год, но у него получилось, он давал себе оценку, как за последние 5 лет с момента российской аннексии Крыма. Также выступала еще госпожа Кивика. Вот что она сказала по поводу предпринимательской активности на полуострове. Бизнес развивается, растут официальные заработные платы, потому что это мы можем говорить, это не придуманная цифра, это не средняя температура по больнице. Раз у нас растет НДФЛ, значит фактически и растет заработная плата. У нас количество зарегистрированных юридических лиц с 2015 года выросло в 2,8 раза. Индивидуальные предприниматели выросли более чем в 3 раза, количество индивидуальных предпринимателей. И все они зарегистрированы, уплачивают налоги, работают в правовом поле. Да, вот такая тоже была информация, хотя на самом деле тут же еще есть еще один очень интересный момент, что в 2014 году от того количества предпринимателей и предприятий, которые были до 2014 года и зарегистрированы на территории Крыма по украинскому законодательству, осталось практически вообще ничего. Поэтому, когда говорит о том, что произошел рост значительный, это от практически такой отрицательной базы. Ну и мы продолжаем нашу программу. Есть еще интересные моменты, которые также хотелось бы сегодня обсудить. Значит, также в конце февраля 2018 года было сделано якобы, что услышали еще на этом отчете господина Аксенова. Он говорит о том, что якобы он рассказал много про депортированные народы. Правда, в тексте самого своего этого послания господин Аксенов говорит не про депортированные народы, а про реабилитированные народы. Но вот что он сказал. За 5 лет более 500 семей из числа реабилитированных народов обеспечены собственным жильем. Материальную помощь на завершение строительства индивидуального жилья получили более 420 человек. Решен вопрос земельных самозахватов, который на протяжении многих лет был источником социального и политического напряжения, инструментом в руках провокаторов. Это все я цитирую слова господина Аксенова. Проведена инвентаризация 60 самовольно занятых массивов. На их территории выполнен добровольный демонтаж всех строений. Принято решение о выделении земельных участков 4355 гражданам из числа реабилитированных народов, которые добровольно демонтировали здания, построенные на самовольно захваченных участках. И почти 3700 граждан получили удостоверение о праве на меры социальной поддержки лицам, пострадавшим от политических репрессий. Мы сейчас пытаемся все-таки получить комментарий. Соответствуют ли вот эти данные, которые приводит Аксенов, соответствуют ли они действительности? Ну что ж, поскольку комментарии нам получить не удалось, да, но мы открыты, во всяком случае, открыты для комментариев. Хотелось бы нам действительно выяснить, действительно ли от правительства господина Аксенова кто-то что-то получил. Вот из, как он говорит, реабилитированные народы, да? Но речь, я так понимаю, в первую очередь, конечно же, идет про депортированные народы, а не про реабилитированные народы. Ну, вот такой вышел наш разговор сегодня об отчете господина Аксенова, которым он подводил итог своей 5-летней работы. Далее слушаем программу «Крымский вечер» и перейдем к новостям будущего. Как обойти блокировку Крым Реалии? Не удается получить доступ к сайту Крым Реалии? Скачайте и установите программу «Псифон» через поисковик на компьютер или смартфон. Когда соединение установится, заходите на нужные сайты через обычный браузер. Крым Реалии. Крымчане имеют право знать. 21 сентября 2015 года вы впервые услышали радио Крым Реалии, а мы впервые вышли в эфир. Каждый день мы готовим новости, ток-шоу и авторские программы. И все потому, что крымчане имеют право знать.
«Крымский вечер» с радио «Крым Реалии». Это радио Крым Реалии. Слушайте нас на 105,9 FM. Смотрите наши трансляции на Facebook и YouTube страницах Крым Реалии. Мы продолжаем наши новости. Итак, самая главная новость, мне кажется, да, в Германии получил срок. Реальный срок. Киселев. Пара-па-па-пам. Тот самый Киселев, но не совсем. В Германии реальный тюремный срок получил племянник одиозного российского телеведущего Дмитрия Киселева. Его зовут Сергей Киселев. Его признали виновным в причастности к вооруженному конфликту на Донбассе. Его приговорили к 2 годам и 3 месяцам лишения свободы. Сергея Киселева, в частности, признали виновным в подготовке преступления, которое грозило национальной безопасности Германии, а также в нарушении закона о контроле над оружием. Дело против Сергея Киселева завели после интервью его дяди. То есть дядя как бы настучал на своего племянничка, получается так, которая вышла весной 2016 года. Представляешь, как долго было? А в нем Дмитрий Киселев вспомнил, что его племянник уехал воевать в качестве добровольца, участвовал в боях, цитирую, где-то под Горловкой. Весной 2018 года полиция получила европейский ордер на его арест. Киселева-младшего задержали в Болгарии и экстрадировали в Германию. Очень поучительная история, на самом деле. Есть еще одна интересная история. Конфликт из-за Поклонской разгорелся в Крыму. Юрист и бывший руководитель аппарата уполномоченного по правам человека в России Иван Соловьев просит российских правоохранителей разобраться с крымским бизнесменом Олегом Зубковым. Мужу бывшего прокурора Крыма, а ныне депутата Госдумы Натальи Поклонской, не дает покоя высказывание Олега Зубкова. Тот накануне предложил выдать Поклонскую Украине, цитирую, в обмен на открытие Северокрымского канала и подачу воды на аннексированный полуостров. Соловьев просит полицейских разобраться, есть ли тут состав преступления, в словах Зубкова. Самого бизнесмена муж Поклонской назвал, цитирую, никчемным и утратившим всякую совесть человеком. А я напомню, неделю назад прокуратура Автономной Республики Крым заявила о возбуждении 107 уголовных дел против работников государственных и местных органов оккупированного Россией полуострова. Также украинские прокуроры обратились к властям России, чтобы те смогли привлечь Наталью Поклонскую к уголовной ответственности. А бизнесмен Олег Зубков заявил, что бывшего прокурора Крыма просто так отдавать нельзя. Ее нужно менять. И менять не на что-то конкретное, а только на открытие Северокрымского канала. Ну, ты знаешь, какой-то очень неравноценный обмен, наверное, получится. У нас есть еще одна новость. Это вполне новость будущего дня. Крымчане, будьте осторожны. Штормовой ветер и ливень накроют Крым в ближайшие 2 дня. Об ухудшении погодных условий на аннексированном полуострове сообщила пресс-служба Главного управления МЧС России по Крыму. Порывы ветра будут достигать 27 метров в секунду. 1 марта в Крымских горах ожидаются снегопады. Напомню, раньше начальник отдела метеопрогнозов Крымского гидрометцентра Рыса Степанова заявила, что потепление на аннексированном полуострове стоит ожидать не раньше середины марта. Ну и еще, значит, что у нас есть из интересных сообщений? Ялта. В Ялте было довольно интересно. В Ялте медсестра умудрилась сломать руку ребенку во время массажа. Медсестра физиотерапевтического отделения Ялтинской больницы случайно сделала лечебный массаж травматическим. Пациент, малолетний ребенок, получил тяжелую травму, перелом руки. Об этом сообщили в пресс-службе прокуратуры Крыма. Медсестра обвиняется в причинении вреда здоровью по неосторожности. Уголовное дело уже направили в городской суд Ялты. Теперь понятна следующая новость. Вот названы лучшие курорты для семейного отдыха в Крыму. И тут попадает сюда Ялта. Да, вот, наверное, это как-то связано с предыдущей новостью. Ялта и Евпатория вошли в десятку самых популярных мест отдыха для женщин с детьми. Такой рейтинг составил российский сервис бронирования отелей Twill.ru, проанализировав данные бронирования отелей для семейного проживания. Дешевле всего, но это по данным сайта, жилье обходится семьям, отдыхающим в Евпатории. По их данным, это 2000 рублей в сутки. Чаще всего апартаменты бронируют там на 10 дней. Вот отдохнуть в Ялте стоит немного дороже. До 2800 рублей. А тем временем в Симферополе человек пытался украсть тележку из супермаркета, но не смог объяснить зачем. 18-летний житель Симферополя хотел затолкать тележку в багажник своего автомобиля, несмотря на то, что его отговаривали не только его спутница, но и охранник магазина. Об этом сообщили в пресс-службе Министерства внутренних дел по Крыму. Инцидент произошел еще в период новогодних праздников, однако в МВД о нем решили рассказать почему-то только сейчас. Задержанный утверждал, что тележка ему нужна для хозяйственных нужд, сообщили в полиции. Возбуждено уголовное дело по статье «Покушение на грабеж». Ранее несудимому симферопольцу грозит аж до 4 лет тюрьмы. Слушай, ну вообще это интересная ситуация. Вот когда человек угоняет автомобиль, ему что, это же не грабеж?
Это просто угон автомобиля, да, то есть это даже не... Он говорит, мне нужен просто автомобиль, я хотел домой доехать, шел, устал, тут смотрю, стоит автомобиль, я сел в него и поехал, как бы я без цели завладения этим транспортным средством, я им просто воспользовался. Тележка это что же транспортное средство, тоже можно было просто, как бы, ему надо тележка для хозяйственных нужд, что-то подвезти, как бы, а тут ему сразу, видишь, покушение на грабеж. Да. Вот так вот. А что у нас тут еще интересного? Россияне взяли рекордное количество кредитов. Это хорошо или плохо? Жить-то им стало. Я даже на какой-то банкам точно хорошо, потому что каждый кредит это еще и проценты. За прошлый год жители России задолжали банкам почти 15 триллионов рублей. Об этом сообщает российская газета «Известия». Россияне отдают банкам примерно 1/5 часть своих доходов. Средний долг одной российской семьи составляет 263 тысячи рублей. При этом просроченная задолженность около 13,5 тысяч рублей. То есть теперь, смотри, такая арифметика. Средняя долговая нагрузка на одну семью увеличилась за минувший год на 5%, а в прошлом году она составляла 22%. Эксперты считают, что задолженность продолжит расти в 2019 году, может составить больше, чем 16,5 триллионов рублей. Нехило, я так скажу. Тем временем под Севастополем угроза наводнения. Плотина в селе Орлином находится в аварийном состоянии. Вода подтапливает жилой сектор. В этом сообщает телеканал Крым-24. Из причин подтопления обильные дожди, поврежденный старый водовод, а также врезки в дамбе, которые сделали местные жители во время засухи, чтобы пользоваться водой из пруда. Аварийную ситуацию прокомментировал начальник отдела имущественных и жилищных отношений Орлиновского муниципального округа Виталий Дегтяр. Специализированная организация проведет обследование, выяснит причину, разработает план. Возможно, это будет расчистка этой дамбы до места течи, замена водовода. Это необходимое. Организация новой задвижки. А вот чтобы всю Слушай, эту... подожди, если есть задвижка, должна быть и отодвижка, я вот так думаю. Отодвижка стоит 10 миллионов. Чтобы вот разрешить эту ситуацию, считаю так вот в муниципальном Орлиновском округе. Решить проблему собираются к началу курортного сезона. Я напомню, что еще месяц назад в Орлином произвели искусственный выпуск воды, потому что водоем наполнился, и вода начала проходить сквозь дамбу. В советские годы водоем использовали для орошения полей, а потом он начал постепенно разрушаться, и вот дошел до того, что может подтопить целое село. Ну, интересно. Еще одно, что ты хочешь уже про сайт рассказать? Что вы там, Нет, что вы там есть читали, еще одна слушали? новость, Ну, которую мы не можем не обойти. В Симферополе будут готовить пажей, гардемаринов, юнкеров и великосветских дам. Меня там точно не готовили. Подожди, это из одного человека будут готовить, как бы, или насколько блюд? Насколько хватит. Это будут готовить. Такие кадры могут выпускаться из Великорусской державной казачьей академии, ректором которой стал самопровозглашенный казачий фельдмаршал Владимир Карпов. Стоп, все, я верю. Вот Подожди, это прекрасно все. Самопровозглашенный господин Аксенов смог стать как бы главой правительства? Почему самопровозглашенный фельдмаршал не может стать вот этим ректором Великорусской державной казачьей академии? Приемная комиссия уже начала работу, несмотря на то, что у заведения нет лицензии. Об этом сообщил телеканал Крым-24. А вот как прокомментировал создание академии сам Карпов. Мы забрали, кто помогает нам, коровники, там, конюшни, свинарники, птичники, ставки. И они там прямо на месте учатся и воспитываются, учатся и работают. Но гардемарином, юнкером или великосветской дамой быть не так просто. Планируют с них собирать по 25 тысяч рублей в месяц, не считая других взносов и добровольных пожертвований. В Совете министров намерены обратиться в прокуратуру для проверки деятельности нового ректора. Давайте послушаем советника председателя Советов министров Крыма Анатолия Сироткина. Мы с вами прекрасно понимаем, что если жулика не остановить на определенном этапе, то вот эта вот вакханалия безнаказанности и вседозволенности, она порождает вот вложение таких вот элементов на территории республики. Нам это не нужно. Как сообщает Министерство образования, науки и молодежи Крыма, нелегальную академию ждет административное наказание. Тут, внимание, юридическое лицо заплатит штраф до 250 тысяч рублей, а физическое от 30 до 50 тысяч. Учитывая, что с каждого ребенка планировали собрать по 25 тысяч, мне кажется, это было довольно выгодное предприятие. Ты знаешь, вот я просто открыл... Я помню, кто такой Карпов. Я его помню еще, когда он не был никаким атаманом казачества, да, и так далее. У него был офис. Я не помню сейчас, как
называлась эта инвестиционная компания, где он собирал деньги. Ну вот я просто открываю сайт и вот читаю там. Сайт называется Майдан.org.ua, 2011 год. Аферист Карпов опять в центре скандала. Это не мои слова, вот так на сайте пишут. Скандально известный гетман Карпов собирал деньги с крымчан на обучение их детей в мифическом кадетском корпусе. Более десятка крымских семей оказались жертвами мошенников, именующих себя казаками. Владимир Карпов, именующий себя гетманом Южнорусского рестрового казачества, войска низового, выманил у них деньги в качестве оплаты за якобы будущее обучение их детей в неком православном казачьем кадетском корпусе имени Андрея Первозванного. Тогда стоимость обучения варьировалась от 1500 до 2500 гривен. Слушай, тоже немало. Ничто не ново под луной, но ставки выросли, как я погляжу. А теперь давайте узнаем, что повыбирали как самое интересное за сегодняшний день читатели сайта Крым Реалии. Итак, на первом месте нашего топ-5 материал коллег из проекта Сибирь Реалии, а да, есть и такой сайт, зажали рот и пустили ток, как пытают свидетели Иеговы в России. В Сургуте 7 последователей религиозных организаций свидетелей Иеговы, признанные в России экстремистской, заявили о пытках. Эту информацию в следкоме региона сначала опровергли, но после публикации в СМИ в ведомстве заявили о начале доследственной проверки. Все подробности этого материала Анны Яровой вы можете узнать на сайте Крым Реалии. На втором месте размышления Павла Казарина в рубрике «Мнения» под заголовком «Евровидение. Послесловие». Я процитирую отрывок. «Евровидение для нас – это способ подтвердить цивилизационный выбор. Для старой Европы нет никакого резона воспринимать этот конкурс точно так же. В конце концов, у Великобритании, Франции, Германии нет рефлексии на тему того, являются ли они Европой. А вот мы продолжаем сомневаться. Мы до сих пор не уверены, что пересекли свой геополитический Рубикон», считает Павел Казарин. Больше на сайте он пересек свой геополитический Рубикон. Вот в субботу слушайте программу «Крымский пармезан», и вы узнаете об этом. Переходим к третьему месту, на котором оказался видеоблог Сергея Громенко. «Диафантовы войны. Часть 2». Давайте послушаем, о чем рассказывает Сергей в своем 29-м видеоблоге. Итак, в самом начале 108 года до нашей эры Диофант вышел с 6000 воинов против 50 тысяч скифов и сарматов, и под Колослемяном развернулась крупнейшая битва в истории древнего Крыма. Понтийский полководец, по словам географа Страбона, сделал разумную диспозицию, продемонстрировав, что толпа легковооруженных людей бессильна перед правильно построенной и хорошо вооруженной фалангой. Результатом сражения стала победа славной и достопамятной на все времена, ибо из пехоты врага почти никто не спасся, а из всадников ускользнули лишь немногие. Если не, да, а там есть фотографии и видеозапись этого сражения? Там есть прекрасная видеографика от Крым Реалии. Все это можно посмотреть в полной версии блога на сайте и фейсбук-страницах Крым Реалии. На 4-м месте у нас обзор соцсетей на всю ту же актуальную тему Евровидения. Заголовок «А за устроенный позор кто-то да ответит». И закрывает наш топ еще одно мнение. На сей раз Виталий Портников. Заголовок «Ничего, кроме позора». Я процитирую кусочек. «Оккупация Крыма – это оккупация части территории страны, с которой Россия продолжает поддерживать дипломатические отношения, которую они себя саму обвиняют в ухудшении атмосферы двухстороннего сотрудничества. Но какими могут быть отношения двух стран, одна из которых не просто оккупировала территорию другой, но и присоединила ее к себе?» Полная версия мнения Виталия Портникова на сайте Крым Реалии. Таким был топ-5. Спасибо, дорогой Станислав Юрченко. Таким был этот вечер, этот крымский вечер на 105,9 FM. Я, Александр Янковский, Станислав Юрченко. Прощаемся с вами, услышимся завтра.